Есть такая профессия – родину защищать. Начало космической эры в мире и вклад Татарстана. Семья Закировых – династия учителей с тысячелетним стажем. Люди, события, явления, которые привлекли внимание нашей команды на этой неделе. В студии Ильшат Аминов. Здравствуйте, смотрите сегодня. Вспоминаем строение автомата, разборка, сборка. С самого утра до позднего вечера весь личный состав находится на учебных полях. Защитники Отечества. Как проходят военную подготовку резервисты и что такое боевое слаживание. Вот эти сигналы, пи-пи-пи-пи-пи-пи, они еще открыли эру навигации. Начало космической эры. 65 лет назад на орбиту был запущен искусственный спутник Земли. Как начиналась эра и как это связано с Татарстаном. В первом году бронзу, во втором серебро, в третьем золото и до сих пор идет. Дальнейших блестящих побед после 20-го есть 21-го и дальше. Триумф «Динамо Ак-Барс». Рекордный год для одной из самых титулованных спортивных команд. В чем секрет побед? Бывший вице-мэр подмосковного Красногорска, бывший глава Совета директоров АО «Башинформ», бывший глава Общественной палаты Башкортостана, политик, когда-то фактически отвечавший за всю внутреннюю политику в соседней республике Ростислав Мурзагулов, эмигрировал и стал ведущим на YouTube-канале Михаила Ходорковского. Минюстом внесен в список иноагентов. Бывший председатель форума татарской молодежи, бывший политолог Руслан Айсин уехал в Турцию и теперь активно сотрудничает с агитационной конторкой Госдепа США и Дель Реали. И этот факт нам, безусловно, интересен только тем, каким образом эти люди выбрали путь превращения в живой труп. Феномен мирзаайщины – это феномен особой категории некоторых современных политиков, выросших в безидейные 90-е. Продукт развала страны, отсутствие идеологии, деградации ценностей. Самая главная проблема – гнилое нутро подобных деятелей очень трудно увидеть. Оно скрыто за многочисленными масками и проявляется только в минуты роковые. Характерная черта этих людей – умение мимикрировать, приспосабливаться, прислуживать, когда выгодно сильным мира сего, играть роль патриотов, националистов, жестких администраторов, людей, чего изволите, и очень резко менять свои маски. У них нет устоявшихся моральных принципов, идеалов, родины. Они способны на все за бочку варенья и корзину печенья. Вспомним, как господин Мурзагулов боролся с защитниками Куштау, обещал, что они допрыгаются, как он пытался дискредитировать некоторых представителей башкирской интеллигенции, писал на них доносы в прокуратуру. Это была маска ура-патриота, консерватора. Из достоверных источников я знаю, что к Мурзагулову ведут нити информационных провокаций в ходе прошедшей недавно переписи населения, для чего он сколотил специальную группу историков. Эти провокации подрывали братскую дружбу наших народов. Это была маска башкирского националиста. Наконец, он показательно дружил с пропагандистом низменных страстей Моргенштерном. Снимался в клипах, где недвусмысленно намекал на коррупционность властей Башкортостана. Это была маска парня своего в доску для молодых радикалов. Сегодня Мирзагулов примеряет у Ходорковского маску защитника либеральных ценностей и свобод. И вы не поверите, маску жертвы режима. Наш Руслан Айсин вполне пристойно носил маску политолога-интеллектуала, родителя национальных интересов. Но, увы, оказался не способен к ежедневной плановой работе и ушел на вольные хлеба, где и не стеснялся принимать знаки внимания от той же власти, начиная с эксклюзивного медицинского обслуживания в отдельных комфортабельных палатах до понятных материальных ценностей. Я здесь ничего не сочиняю. Он сам обо всем этом писал, не стесняясь. Сегодня на страницах госдеповской помойки и Дель Реали, когда-то подававший надежды, политолог скатился, увы, на уровень банального низкопробного пропагандиста, идущего строго в русле заданного хозяевами мейнстрима. Он вместе со всеми западными пропагандонами рассуждает о пьяных и тиловых российских войсках, о санкционных списках татарской интеллигенции, которые они дружно составляют и поддерживают. И очень сокрушается, что неопредатели просят выдать им паспорта правильных, лояльных Западу русских, забывая о других национальностях. Не поверили? Не может быть. Цитирую самого Айсина. «Но у меня лично
вызвало негодование, пишет Айсин, что паспорт для хорошего русского. Ощущается и здесь этническая сегрегация, подчеркивающая исключительность одного русского народа, хотя активисты национальных движений страдают от преследования властей не меньше иных оппозиционеров. Конец цитаты. Нужен, оказывается, и Айсину паспорт верноподданного Западу хорошего татарина. Так и вижу картину, как вся эта эмигрантская тусовка толкается локтями, чтобы подобраться к корыту, куда белая рука хозяина, скривившегося в презрительной улыбке, сыпет печенюшки, и каждый старается доказать, что он самый ярый враг путинского режима в России, самый нужный, самый преданный новым хозяевам. Какой же вывод напрашивается после знакомства с этими персонажами? Оказывается, можно быть поочередно ура-патриотом, либералом, националистом, консерватором и радикалом. Кем угодно, если за это дают бочку варенья и корзину печенья. Эти мальчиши-плохиши, коих сегодня появилось в нашем обществе немало, ради красного словца не пожалеют мать и отца. Они, безусловно, могут креативно служить и преданно прислуживать. Но человек без принципов, идеалов и совести – это труп. Он, конечно, еще способен пить любимое дорогое французское шампанское, заедать его хамоном и, как Мурзагулов, кружить голову безмозглым девочкам из-под танцовки. Физиология остается, личность умирает. Вспомним старый мультфильм нашего детства про мальчиша, кибальчиша и плохиша. И за великую эту измену записать плохиша навечно в наше буржуинство и выдать в награду одну бочку варенья и одну корзину печенья. И сегодня сбросившие все маски мальчики-плохиши готовы душу продать, чтобы их приняли в буржуинство. И сегодня они востребованы. Их всегда используют для грязных дел, информационных провокаций, а потом выбрасывают как использованную туалетную бумагу, потому что и у нынешних хозяев они вызывают чувство недоверия, брезгливости и презрения. Мотострелковые полки и артиллерийские дивизионы будут сформированы в ходе частичной мобилизации на территории Татарстана. Базой подготовки бойцов нашей республики стало единственное в России Казанское высшее танковое командное училище. Подготовку здесь проходят не только татарстанцы. Честь и хвала вам, что не прятались по кустам, не пытались уклониться от мобилизации. Так приветствовал резервистов начальник Казанского высшего танкового командного краснознаменного училища генерал-майор Кирилл Кулаков. Сейчас призванные по частичной мобилизации приобретают новые военные специальности или вспоминают уже приобретенные во время срочной или контрактной службы. На территории училища также открыт пункт военно-социальной работы, в котором юристы и представители банков, судебные приставы и другие специалисты готовы решать вопросы мобилизованных и их семей. Но главное, конечно же, психологическая и военная подготовка и надежный тыл. Руководители муниципалитетов и регионов оказывают дополнительную поддержку семьям мобилизованных. В Казани, к примеру, решено, что с 10 октября в муниципальных школах дети мобилизованных будут обеспечены бесплатным двухразовым горячим питанием до конца учебного года. Для семей защитников Родины также станет бесплатным проезд в общественном транспорте, посещение муниципальных, республиканских и государственных музеев и театров, зоопарка, кинотеатров во дворцах культуры, концертов в государственных концертных залах и филармонии. С 1 ноября семьи мобилизованных будут освобождены от абонентской платы и платы за питание в муниципальных детских садах. Мэр Казани обозначил, для того, чтобы воспользоваться мерами поддержки родителям детей из семей мобилизованных, необходимо будет написать соответствующее заявление. И в это трудное время развелось огромное количество диванных экспертов, блогеров-приматов, которые распространяют ложные сведения, что наших мобилизованных плохо кормят, одевают и не готовят к предстоящим боевым действиям. Эти хайпажоры, понятное дело, усиливают и без того сильное напряжение в семьях. У нас теперь каждый прыщ, имеющий доступ к компьютеру, Суворов и Наполеон из палаты номер 6 в одном флаконе.
знает, как воевать, как готовить солдат. Я уже не говорю про анонимно разлагающихся телеграмщиков. Для них наступил момент истины, потому что в живых останутся только социально ответственные блогеры и каналы, которые способны заниматься журналистикой профессионально и готовы отвечать за свои слова. И, кстати, любая анонимность сегодня это миф, просто недоработка соответствующих служб. Напоминаю, на всякий случай. Мы решили заполнить информационный вакуум последних дней и встретились с теми, кто сегодня снова вспоминает военную науку, с теми, для кого Татарстан стал второй родиной, и теми, чья профессия – родину защищать. Башқұрттар кетті хуғышқа датып қалды көк Урал, ат ойнатып алдан бара Шаймұратов генерал. Инсаф Абдуллин в гражданской жизни баритон Башкирского театра оперы и балета. Работает там 5 лет. Это концерт, посвященный Дню Победы, май 2022-го, сцена Башкирского театра. В новой реальности Инсаф обещает поднимать боевой дух соратников песнями под собственный аккомпанемент, как только инструмент привезут. Но это вечерами, а днем в руках другой инструмент – военный. Вспоминаем строение автомата, разборка, сборка. То есть мы с утра до вечера находимся на учебном полигоне. Бытовые условия тут очень хорошие. Печки есть, дров достаточно для всех батальонов. Кормят 3 раза в день. Огневой рубеж, бегом! Фат! Стрельба из автомата, пулемета, снайперской винтовки, гранатомета, метание гранаты. Само собой, оружие боевое, учебное лишь только гранаты. Учения проходят целыми днями, несмотря на капризы погоды. Бойцы должны успеть все, чему их учили когда-то в армии. После броска не забываем еще раз. Приседаем и укрываемся в окопе. Вопросы есть? В укрытии шагом марш. Подготовить гранату. Гранаты, огонь! 10 суток отдается на восстановление навыков. Обычно такая подготовка длится по 6 часов в день, но в этих условиях занятия проходят по 10 часов. То самое боевое слаживание пройдет в 4 этапа. До выхода на полигон бойцы получили наставление от генерала. Честь и хвала вам, что вы не прятались там по кустам, не пытались там как-то уклониться от мобилизации. С Богом, парни, давайте без потерь. Приказываю всем выжить. 3, 2, 1, работаем. А это кадры из короткометражного фильма, снятого воспитателями и воспитанниками Казанского Суворовского училища, основанной на реальных событиях специальной военной операции. Командование училища решило, что этот подвиг выпускника должен быть запечатлен. Это была идея начальника нашего училища, генерала Миронченкова Валерия Николаевича, про офицера, который закончил наше училище. Мы с суворовцами, которые занимаются в нашей телестудии, написали сами сценарий, сами его сняли, сами смонтировали. Выполняя свой долг в процессе специальной военной операции, спасая жизнь товарищей, офицер был тяжело ранен. Врачи не надеялись, но он выжил. Боевую награду получил в госпитале. Спасибо за ваш боевой подвиг. Скорее выздоравливайте, возвращайтесь в строй. Честь имею. Автор сценария и исполнитель главной роли суворовец Владимир Ямков. Учится в той же роте, что и герой фильма, у тех же педагогов. Самое сложное же это, конечно, представить себя этим же человеком, которого ты играешь, почувствовать все его эмоции и передать их на камеру. И несмотря на интерес к кинематографии, Владимир хочет продолжить военную карьеру. В нашей семье уже довольно большая династия. И мой отец, мой дед, все они были военными. И поэтому же я и тоже хотел им стать, чтобы отдать долг своей родине, своему отечеству. Имена выпускников училища героев специальной военной операции увековечены здесь. Каждая рота носит имя одного из них. Патриотизм воспитывается с малых лет. Приходят сюда еще детьми, выходят уже мужчинами, чтобы продолжить военное обучение и карьеру. Равняйсь! Смирно! К выполнению боевой задачи приступить!
За снятую в прошлом году короткометражку «Контейнер» казанские суворовцы получили свой кадетский «Оскар», стали победителями Всеармейского кинофестиваля любительских короткометражных фильмов «Кадетский взгляд». Продолжение, фильм «Контейнер 2» прошлого года, оказался почти пророческим. Он о переносе во времени, перемещении в годы Великой Отечественной. Как это страшно. Как это страшно, когда на себя почувствуешь. Это ужасно. В коридорчике нашли место, где нас стены защищали. И вот сидим, вот так прижавшись друг к другу, а снаряды летают, и кажется, дом поднимается и опускается. Эти воспоминания уже не из далекого прошлого, а из ближайшего, хотя очень похожи на то военное время. Наталья Исакова с 93-летним отцом приехали из Мариуполя. Сын Натальи получил серьезное ранение, не будучи военным. Или мина, или снаряд, бог его знает. Он не дошел до двора, одного двора. И она крутилась и разорвалась. Внука и сына потом увезли на лечение в Москву, оттуда переехали в Казань, где живут родственники. Жена Василия, мать Натальи, родом отсюда. Мы когда перешли границу, на российской уже стороне, сели, а он сидит так, смотрит и говорит: ой, тишина такая, и не бахают. Российское гражданство уже получили, сейчас живут надеждой, что можно будет вернуться, что нормальная жизнь в Мариуполе восстановится, благодаря российским военным и строителям. А те, кто не стал прятаться от мобилизации, вспоминают навыки, живут в полевых, но вполне нормальных для армейской жизни условиях. В палатках тепло, кормят хорошо. График работы очень напряженный. С самого утра до позднего вечера весь личный состав под руководством офицеров находится на учебных полях, на учебных полигонах, на учебных стрельбищах. Овладевают или вспоминают служившие навыки работы с оружием. Настроение боевое, условия жизни созданы хорошие. Кроме стрельб и метания учебной гранаты, проходят они и обкатку танками, чтобы на всякий случай были готовы психологически. Зуфар Давлетшин, Александр Лобанов, Андрей Ключников. 7 дней. Как известно, для оптимиста стакан всегда наполовину полон, а для пессимиста наполовину пуст. На любую проблему, ситуацию можно посмотреть под разным углом зрения. С точки зрения оптимиста и с точки зрения пессимиста. Один из примеров – стройиндустрия. Еще несколько месяцев назад мы вполне обоснованно говорили, что стройка в России может определенно встать, поставив под удар всю экономику. Называли и объективные причины для этого. Резкий рост цен на металлы и другие стройматериалы, их нехватку. Прошло время, стройка не только не остановилась, а напротив, набрала новые темпы. Мы еще раз добрым словом вспомнили федеральных руководителей отрасли, выходцев из Татарстана, вице-премьера Марата Хуснуллина и министра строительства Российской Федерации Ирика Файзуллина. Если в цифрах применительно к нашей республике, сегодня стройкомплекс Татарстана – это около 6% внутреннего регионального продукта республики и прогнозно 464 миллиарда рублей объема строительных работ по итогам этого года. Это 6-е место в России по вводу жилья и 1-е в ПФО. Это колоссальные планы и проекты Минстроя. Даже в этом году больше 4000 объектов на сумму свыше 112 миллиардов рублей, 44 республиканские программы, 8 национальных проектов, 6 госпрограмм. На самом деле перечислять можно долго. Я это к тому, что строительная сфера реально мощнейший драйвер экономики. И в масштабах страны, и в масштабах республики. И при таком подходе оптимистическом очень даже логично и правильно вписывается в общую концепцию международный строительный чемпионат, который прошел на площадке Казань-Экспо на этой неделе. Как это было в нашем репортаже. Где провести второй международный строительный чемпионат, чтобы было масштабно, солидно, полезно и даже символично? Только в Казани и только на Казань-Экспо. Несмотря на то, что среди претендентов на проведение престижного форума значились и Новосибирск, и Санкт-Петербург, выбор столицы Татарстана выглядит более чем обоснованным. Во-первых, Казань не просто удобный и развитый мегаполис, а один из наиболее динамично меняющихся деловых и промышленных центров России.
Благодаря, правильно, строителям. А во-вторых, посмотрите на площадку «Казань-Экспо». Более удобного, подготовленного для таких состязаний места точно не найдешь. Огромный выставочный центр отстроили специально к мировому чемпионату WorldSkills. И в этом огромная заслуга, конечно, татарстанских строителей. Об этом символизме на открытии соревнований одновременно упомянули и нынешний глава Минстроя Ирик Файзуллин, в тот период министр строительства Татарстана, и президент республики Рустам Минниханов. Я говорю, значит, министру: Игорь Иванович, а мы можем здесь сделать концертный зал? Мы планировали там в городе концертный зал, но мне такие цифры назвали, я что-то сразу расхотел. И вот появился этот прекрасный концертный зал. А ведь все это делают строители. Вот без строителей ты жизнь никак не изменишь. И в социальном плане, и в промышленном плане. Вы выбрали самую нужную профессию. Вас будут ругать, но без вас никто ничего не сможет сделать. Аплодисменты вам. Коллеги, строители сегодня выполняют огромный объем задач, и особенно в условиях санкционных строительство приобретает новое значение. Это загрузка наших промышленных предприятий, рабочие места, новые рабочие места. Мы сегодня увидели тот объем строительных работ, который в Татарстане выполняется. Я когда здесь работал, 360 миллиардов было. Уже на 100 миллиардов объем строительных работ в 2022 году превышен. В каком направлении двигается строительный комплекс страны, можно было увидеть на специальной тематической выставке, на которой были представлены стенды партнеров чемпионата крупнейших компаний страны, а также ведущих инженерно-строительных площадок республики. Татарстан имеет более чем серьезные традиции в этой ключевой для России отрасли. Мы строим объекты практически любой сложности, от социальных до промышленных. В области нефтепереработки, нефтехимии, машиностроения. Стройиндустрия Татарстана – это десятки самых разных производств. По всем актуальным направлениям, за исключением разве что производства цемента. И этот вопрос будет в ближайшем будущем закрыт, доложил Рустаму Минниханову и другим почетным гостям выставки Тимур Шагивалеев. К строительству завода планируют приступить в следующем году вместе с китайскими партнерами. Суммарный объем инвестиций более 25 миллиардов рублей. Так что деньги для развития строительной сферы сейчас не самый проблемный вопрос. Главное – кадры, а вернее квалифицированные подготовленные специалисты. Практически по всем направлениям. Спрос сейчас на них на рынке значительно превышает предложение, и как его удовлетворить – вопрос, который волнует всех – и вузы, и техникумы, и промышленников. Мы уже сейчас готовим в год 75 АСУТПшников, 75 специалистов по водоснабжению, 75 электриков. Удваиваем это в 2023 году и еще добавляем вот эти вот необходимые для механизации очень узкие профессии, такие как, например, оператор своебойной машины, очень востребованная профессия. Пандемия была, очень сложные какие-то периоды, да, даже в обществе, но строительство всегда не останавливалось. Поэтому ребята видят, что стройка навсегда, стройка вечна, бесконечно мощное такое движение России, Татарстана, и поэтому работа только прибавляется. На каждой площадке, где работает команда, их десятки, везде своя атмосфера соперничества. Зрителей тоже много, и они вносят свой антураж. Болеют хоть и сдержанно, чтобы не мешать выполнению заданий, но активно. На площадке монтажников, технологических трубопроводов слаженно работает команда «Газпрома» и «Росатома». Высокий уровень мастерства виден даже невооруженным взглядом. А это сноровисто и умело работают участники конкурса «Строймастер». Не просто каменщики, а бригада из 4 человек: каменщика, штукатура, монтажника и прораба. Оценивается в итоге результат всей команды. Это реальные люди, работающие на реальных объектах, прошедшие у них реальный строительный опыт. В этом, наверное, самое принципиальное отличие строительного чемпионата от состязаний WorldSkills. На площадке только реальные монтажники, каменщики, прорабы, сварщики. Они специально подготовленные, натренированные спортсмены по рабочим специальностям. Поэтому есть и волнение, и мандраж, и ошибки случаются. В целом уровень мастерства очень высокий. Ну вот если сравнивать Сочи, то получше. Вот. Потому что, на мой взгляд, когда первый чемпионат проводили, не очень серьезно отнеслись к подготовке. Здесь уже более подготовленный состав. Ну, конечно, не все получается. Все равно есть интрига, все равно есть волнение, конечно. Участники тоже сильные, приехали с разных тоже городов, все они тоже люди опытные, но будем стараться. На работе ты уже делаешь на автомате, мелкие нюансы можешь пропустить, а эксперты замечают.
и как бы уже говорят, вот здесь чуть-чуть ошибся, исправляй. Вы создали слишком теплые условия для людей, чтобы они соревновались. На самом деле строитель не привык к таким условиям. Ему надо еще сапоги грязные одеть, вокруг создать какой-то холод, чтобы снег сверху падал, тогда все будет правильно. А здесь радикально тепличные условия. Спасибо большое Татарстану, что это сделал. В этом-то и особенность международного строительного чемпионата в Казани, что есть зоны, где не то что нет шума и гамма, а наоборот царит сосредоточенность и тишина, и даже разговаривать приходится в полголоса, чтобы не мешать участникам. Потому что современная стройиндустрия – это не только кладка, работа с металлом, сварка и так далее, но еще и интеллектуальные профессии, номинации, такие как моделирование, проектирование. И вот эти ребята – настоящие профессионалы, асы своего дела, несмотря на молодость. На площадке работают специалисты строительного контроля. Технический эксперт Олег Кондрашкин говорит, это элита строительной индустрии. Асы своего дела лучшие из лучших. Они должны уметь читать чертежи, разбираться в документах, сметах и так далее. И более того, применять свои знания на практике. Здесь есть сварные ошибки. Допустим, вот это не допускается прорезы. Видите прорез? Такая уже конструкция, ее не примет специалист строительного контроля. Допустим, смотрите, видите, опалубка болтается, не закреплена. Строительный контроль должен проверить, как она закреплена. Площадка очень хорошая, очень качественная, просторная, отличная вентиляция. Все очень хорошо. Единственное, что Казань не удается посмотреть в полном объеме так, как она того заслуживает. Возможно, отчасти тяжелый труд на площадках экспертам и участникам компенсирует, если не экскурсии по Казани, то хотя бы красочная и яркая церемония закрытия чемпионата, на которой были свои победители и призеры, и точно не было проигравших. Всех поздравляем! Тимур Бекмурзин и Роман Безменов. 7 дней. Мы продолжим нашу программу через пару минут. Смотрите далее. В первом году бронзу, во втором серебро, в третьем золото и до сих пор идет. Дальнейших блестящих побед после 20-го есть 21-го и дальше. Триумф «Динамо Акбарс». Рекордный год для одной из самых титулованных спортивных команд. В чем секрет побед? С генеральным консулом Туркменистана в Казани Гуйчем Гараевым встретился президент Рустам Минниханов. Обсудили вопросы дальнейшего сотрудничества. Рустам Минниханов отметил, у Татарстана и Туркменистана много совместных интересов, и деятельность генконсульства направлена на укрепление взаимовыгодных связей. О рекордах республики Рустам Минниханов доложил премьеру страны Михаилу Мишутину на агровыставке «Золотая осень» в Москве. Во многом хороших экономических показателей удалось достичь благодаря увеличению лимитов по льготному кредитованию и мерам поддержки в части удобрений. В Москве на агропромышленной выставке «Золотая осень» генеральный директор Росагролизинга Павел Косов вручил Рустаму Минниханову официальный символ открытого чемпионата России по пахоте – статуэтку плуга. Учителей республики поздравил государственный советник Татарстана Ментимер Шаймиев. Он посетил полилингвальный комплекс «Адемнар», школу будущего, главным идейным вдохновителем которой является. Здесь работает более 200 учителей, которые учат 3000 школьников. Реализацию проекта «Квартал юстиции» Рустам Минниханов обсудил с руководством Минюста России. Во встрече приняли участие первый заместитель министра Евгений Забарчук и заместитель министра Олег Свериденко. В рамках визита в Татарстан они посетили казанский филиал Всероссийского университета юстиции и приняли участие в научно-практической конференции. На площадке строительного чемпионата Рустам Минниханов встретился с представителями делегации Туркменистана, с вице-премьером Хаджимурадом Гильдимурадовым и председателем Союза промышленников и предпринимателей Давраном Худайбердыевым. Президент Татарстана обсудил вопросы дальнейшего сотрудничества, в том числе в отрасли строительства. Ментимер Шаймиев передал 4000 книг из своего личного фонда Национальной библиотеки республики. С этого дня ознакомиться и прочесть книги первого президента республики сможет каждый посетитель. Государственный советник собирал коллекцию более 30 лет. Здесь и биографии известных политиков, писателей, поэтов, которые они дарили Ментимеру Шаймиеву лично, и книги, оказавшие на него особое влияние в определенные моменты жизни. Снизить расходы на праздники и новогодние представления предложили депутаты в Госсовете Татарстана. Здесь с участием премьер-министра Алексея Песошина прошли парламентские слушания по проекту бюджета республики на следующий год и плановый период 2024-2025 годов. Полный анализ о доходах и расходах главного финансового документа представили министерства и общественные организации. Фарид Мухаммедшин выступил на заседании Комитета Генерального совета партии «Единая Россия» по международному сотрудничеству. Здесь обсуждали вопросы сотрудничества российских субъектов со странами Азиатско-Тихоокеанского региона.
Фарид Мухаммедшин поздравил волейболисток ветеранской команды Татарстана с победой в чемпионате России. Он встретился со спортсменками в Госсовете. Сборная республики стала чемпионом России по волейболу среди женских команд старше 50 лет. Президент Татарстана Рустам Минниханов поручил внимательно отнестись к вопросам граждан по поводу мобилизации. Об этом он заявил на республиканском совещании в Доме правительства. На все звонки нужно отнестись с терпением, подробно все разъяснять. Также, обращаясь к главам районов и городов, необходимо взять под личный контроль семью каждого мобилизованного, подчеркнул президент. Мы продолжаем программу «7 дней». На этой неделе свой 70-летний юбилей отметил президент России Владимир Путин. История взаимоотношений президента России и Татарстана – это история грандиозных проектов, история успеха, доверия и процветания. Давайте вспомним главные этапы этого большого пути. От имени жителей республики и от себя лично еще утром Владимир Путин с юбилеем в соцсетях поздравил Рустам Минниханов. Вы являетесь лидером нации, человеком, который является истинным патриотом своей страны. Ваш авторитет среди многонационального народа Татарстана непререкаем, отметил он и завершил поздравление на татарском языке. Тухан Кенегезбелян Владимир Владимирович. На медиафасаде Акбарс-арены по случаю юбилея Владимира Путина появилась его цитата. «И традиционные конфессии России, и ядерный щит являются теми составляющими, которые укрепляют российскую государственность». В 2010 году на закладку первого камня самого большого стадиона Татарстана Владимир Путин приезжал лично. Спустя 3 года именно отсюда со сцены приветствовал участников Всемирных студенческих игр. От имени гостеприимной России приветствую вас на Всемирной летней универсиаде в Казани. Владимир Путин побывал в Татарстане 15 раз, чаще, чем во многих других регионах. Первое знакомство с республикой в 2000-м. Ему показывают национальный праздник Сабантуй. Президент участвует в народных забавах и делает первые шаги в татарском языке. В том же году президент возглавил комиссию по подготовке к тысячелетию Казани, которая стала отсчетом нового этапа в жизни столицы. Задача, ориентированная на качественное развитие всей городской среды Казани. В юбилейный 2005 год он тоже был с татарстанцами. Президент принимает решение провести в Казани форум глав стран СНГ, встречу ранее невиданного для нашего города масштаба. Сюда приезжают президенты стран и главы регионов. Вечером в оперном театре он произносит на татарском языке уже целую речь. Казанын мен еллык язмышында Россиянын эхемиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Очередной визит в 2008-м в набережные Челны. В тяжелый для автопрома год Владимир Путин буквально спасает от кризиса КАМАЗ, принимает решение выделить больше 50 миллиардов рублей. Уже в 2012-м Владимир Путин возвращается на автогигант, где с конвейера сходит 2-миллионный по счету грузовик. В 2016-м президент на 40-летии завода, в 2019-м поздравляет с полувековым юбилеем. Разумеется, мы гордимся вашим брендом в стране, но КАМАЗ стал и международным брендом. В 2012-м Владимир Путин посещает Древний Болгар и остров Град-Свияжск. 2 объекта вошли в федеральную программу по возрождению памятников. Это тоже раскоп какой-то, да? Это очень интересный раскоп, это белые бани. Модернизация заводов, возрождение духовного наследия, социально-экономический рост. Большую часть всего этого большого пути современный Татарстан прошел в годы президентства Владимира Путина. Он регулярно отмечает позитивные изменения в регионе. Я помню, приезжал сюда, когда мы начали заниматься расселением трущоб в Казани. И заходили в один из этих домов, землянка практически. Какая огромная работа проведена Казанью и Татарстаном за предыдущие годы. Это один из самых динамично развивающихся городов страны. Владимир Путин лично встречается с руководством республики Минтимером Шаймиевым, Рустамом Миннихановым и отмечает их заслуги в успешном развитии. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы во главе республики. Поэтому... На неделе во всем мире отметили годовщину начала космической эры. Ровно 65 лет назад, 4 октября 1957 года, произошло событие поистине историческое. Человечество вышло в космос. Пока не сам человек, Юрий Гагарин полетит в космос через 4 года. Но на орбиту был выведен искусственный спутник – создание человеческих рук. Он пробыл в космосе 92 дня. Новость сразу же облетела весь мир. Это было не просто достижение советских ученых и инженеров, не просто технологическое достижение. Это был прорыв всего человечества.
И начинался этот прорыв в том числе с Татарстана. Подготовкой и запуском спутника руководил Сергей Королев, который в 1942 году отбывал срок в спецтюрьме в Казани при заводе номер 16. Разрабатывал ракетные двигатели. И это не все. Уже через 4 года, за месяц до полета Юрия Гагарина, 9 марта 1961 года, собака-космонавт Чернушка побывала на околоземной орбите и приземлилась возле деревни Старый Токмак Заинского района Татарстана. Кроме собаки, на борту находились габаритно-весовой макет космонавта Иван Иванович, а также 40 серых и черных мышей, морские свинки и лягушки. Космический корабль совершил один виток вокруг Земли, но «Восток» потерял связь с центром управления полетами и поэтому, не добравшись до запланированной точки посадки, спустился на парашюте в заснеженное поле в Заинском районе, придав Заинску космический статус. Но все же спутник – это не только техника, это мечта. И эту мечту воплотили в Татарстане уже в наши дни. Наверное, вы не все знаете, около месяца назад на орбиту улетел спутник, разработанный казанскими студентами из КНИТУ КАИ под названием КАИ-1. Диляра Юсупова о достижениях прошлого, которые создали наше будущее. Таинственный звук в эфире 4 октября 1957 года. Тогда его услышали радиослушатели со всего мира. Дробный звук, что-то вроде телеграфа. Никто из случайных слушателей тогда и не подозревал. Они свидетели новой истории. На связи космос. Вот эти сигналы пи-пи-пи-пи-пи-пи, если действительно серьезно о них говорить, то они еще открыли эру навигации. То есть любители, которые ловили вот эти вот сигналы, они обнаружили, что когда спутник приближается или удаляется, то из-за эффекта Доплера растягивается и сигнал. И поэтому, конечно, много было сделано работы, но в результате появились сети GPS, наша российская сеть ГЛОНАСС. Так вот, все они основаны как раз на тех результатах, которые были, в общем-то, придуманы при запуске первого искусственного спутника Земли. Это сейчас для нас сотовая связь, интернет, геолокация, рядовая обыденность. Тогда загадочный спутник, как он выглядит и как правильно произносится, об этом узнал каждый житель планеты. Так началась космическая эра. Первый искусственный спутник Земли и ракету-носитель собрали в секретном ОКБ-1 под руководством Сергея Королева. Сегодня это ракетно-космическая корпорация «Энергия». А потом они еще не поехали, но уже полетели. Запуск был произведен с полигона Тюратам. Впоследствии полигон назовут космодромом Байконур. А потом уже услышали его. Что тут началось? Конструкторов подбрасывали на руках, а люди выбегали на улицу. Мы это сделали. Да еще как. Самые первые. Это навсегда развеяло миф о технической отсталости СССР. Наши спутники вращаются вокруг Земли и ждут, когда появится рядом с ними американские и другие спутники и составить содружество спутников. Но путь к человеку в космосе еще надо было проложить. Следом за спутником на орбиту отправляется собака, снова под управлением Сергея Королева. Совершив виток вокруг Земли, аппарат не смог приземлиться в Саратовской области, как было запланировано, и совершил посадку у деревни в Заинском районе. Так Татарстан становится частью истории, которую пишут до сих пор. Это любительские кадры студентов и сотрудников КНИТУ КАИ. Исторически для Татарстана запуск спутника КАИ-1 стал рекордным для истории всей ракетно-космической промышленности России. 10 минут понадобилось «Союз-2-1Б», чтобы вывести спутники на орбиту. Среди них наш спутник КАИ-1 подал над Калугой первые сигналы. На орбиту были направлены 16 спутников стандарта CubeSat. Это небольшие спутники размером 10-10 на 30 сантиметров. И один из спутников – это вот наш спутник КАИ-1. 1 сентября, тоже такое, интересное такое историческое событие. Первый звонок прозвучал из космоса.
То есть мы записали мелодию нашего школьного звонка, прописали, прошили в спутнике, и фактически любой радиолюбитель мира мог на свою радиолюбительскую станцию, которую, в принципе, можно даже собрать руками, мог поймать вот этот музыкальный файл, который звучал из космоса. Ну, например, вот этот звонок, он прозвучал из космоса. Говорит и показывает космос, а этот человек переводит. Именно он все это затеял, и над спутником впервые работали его ученики, учащиеся лицея и студенты КАИ. Вглядитесь в этот макет, это так называемая копия. Здесь совершенно другая начинка, но внешний фасад аналогичный. Обычные школьники могут участвовать в создании подобных спутников. То есть я считаю, что это большой прорыв, то, что это нужно развивать дальше. Это как макет, да. На нем можно изучить вообще строение спутника подобного формата. И на нем можно, то есть, учиться программировать микроконтроллеры, платы. Обучение одно, но главное наука, и это все про Казань. Кафедра ракетных двигателей КАИ под руководством Валентина Глушко. Сергей Королев – старший преподаватель. И вот теперь вот в этой лаборатории создается то, что пока странствует на орбите. Делает снимки, измеряет температуру. Это один из первых прототипов полезной нагрузки, который осуществляет измерение температуры на спутнике. За основу данного устройства мы взяли те решения, которые мы обкатывали на, скажем так, на гражданских измерителях температуры аналогичных. Здесь минимум индикации, то есть чисто обозначение того, что она работает. А дальше она уже по шине отдает данные на бортовой вычислитель. С этого бортового вычислителя сигнал переходит на передатчик, который отправляет нам сигнал на Землю. Микроплата, микродискета, если хотите, все это изначально отличается от первоисточника. Если раньше это был металлический шар и две антенны, то технологии шагают семимильными шагами. И вот уже новая эра, теперь компактней и функциональней. Срок службы того аппарата был обусловлен аккумуляторами, которые внутри там батареи, там даже не аккумуляторы, там были батареи. В современных аппаратах у нас стоят аккумуляторы, поэтому удалось из размеров где-то 80 сантиметров перейти в размеры очень маленьких спутников. Сравните приемники, которые у ваших там родителей или бабушек, дедушек, какие габариты были, и вот современные радиопередающие микросхемы, это платка там размером приблизительно сантиметр на сантиметр. Это было тогда, а сейчас это все превратилось в некий русский космизм, целое философское направление. И вот за спутником звезды сходятся в нашей Казанской обсерватории. С виду башенка, на самом деле огромное функциональное устройство. Это оно считывает все сигналы. Это оно, точное до сантиметра. Это антенна, которая, в общем-то, концентрирует в себя данные вот этих всех спутников ГЛОНАСС, которые находятся на околоземной орбите, сохраняет все эти данные, накапливает. И в итоге получается так, что вот точность привязки навигационной, ну все навигаторы им пользуются. Сейчас практически молодежь, это точно. Но вот увеличивается до сантиметровых значений. Впереди следующая дата – 3 ноября. В 1957 году в этот день полет на орбиту совершает собака Лайка, которая не возвращается. Удивительно, но на этой выставке в обсерватории большинство детских работ посвящено именно этому космонавту. На нашей выставке в этом году работы с собакой преобладают, потому что, в общем-то, это такое значимое для всего человечества событие. И первые жертвы этого космического прорыва была, конечно, собака Лайка. А дальше будет больше. Сначала Юрий Гагарин, который становится национальным героем. В открытый космос впервые выходит Алексей Леонов. Он пробыл там 16 минут. Сегодня там могут находиться до 10 часов. Потом были первые снимки темной стороны Луны и первая посадка на лунную поверхность. Луноход и первая обитаемая орбитальная станция «Мир». Поэтому спутник – это не только техника, это мечта, которая сбылась и сбывается поныне. Технический прогресс не остановить. Впереди новые горизонты, и до них уже можно дотянуться руками, быть может, этих ребят. И, быть может, мы тоже станем их свидетелями. Диляра Исупова, Роман Безменов, Дмитрий Шлемин, Андрей Ключников. 7 дней. А сейчас приятная новость для Казани и Татарстана из мира спорта. Клуб «Динамо Акбарс» по хоккею на траве в жесткой конкурентной борьбе выиграл титул чемпиона России. Кто знаком немного с этим видом спорта и с нашим клубом, скажет
Новость хоть и приятная, но ожидаемая. А теперь еще немного фанфар. Этот год стал поистине триумфальным для «Динамо Ак-Барс». В копилке у Казани плюс к чемпионству еще и Кубок России, Суперкубок и победа в Спартакиаде России. Но и это еще не все. Как говорил один известный сатирик, наберите воздуха в грудь. Готовы? Казанский клуб выиграл чемпионат 20-й раз подряд. Я уверен, это уникальное достижение для России точно. И это сделано в Татарстане. Гордитесь, соотечественники. В чем секрет успеха «Динамо Ак-Барс» и его главного тренера Араика Маргаряна? Сейчас узнаем. То есть как мы живем, так и играем. Уютный семейный уголок в служебном помещении. Здесь все, ну или почти все, самые близкие Араику Арташевичу люди, которые дают силы, заряжают позитивной энергией. Любимые внучки и внук, родные братья. Это мой старший брат, которого все ученые степени, он почетный вице-президент Ассоциации электронщиков Европы. Старший брат, который сыграл ключевую роль в его переезде в Казань. Кто-то из друзей скажет потом «богом целованный Араик». Сам главный тренер уверен, в его судьбе, тесно связанной со столицей Татарстана, не было случайности, а было одно сплошное божественное провидение. В лихие и голодные 90-е ударился в бизнес. Чтобы как-то свести концы с концами, нужно было выгодно продать трактора. Случай свел с дельцами из Казани. И здесь же, в Татарстане, уже не случай, а Бог свел Маргаряна с другом из сборной Армении по хоккею на траве. Тот предложил: отвезу твои документы в Москву в спорткомитет. Через несколько дней привозит ответ: команде из Казани нужен главный тренер. Рискнешь? Старший брат, опытный в бизнесе человек, тогда, только взглянув на документы с тракторами, сразу сказал: занимайся тем, чем тебе предначертано судьбой. Первую встречу со своей командой Араик Маргарян запомнил навсегда. Было это 15 января 2001 года. Захожу в раздевалку, чтобы увидеть там человек 20 минимум. А я захожу туда, да, смотрю 7 человек, из них двое бухие. Вот почему я сейчас вам говорю про то, что они бухие, вот это меня задело, мою тренерскую душу. Такое первое знакомство с командой только завело максималиста по жизни Араика Маргаряна. «Я не я буду, если из этих ребят не сделаю чемпионов», — сказал он. Выиграли в первом году бронзу, во втором серебро, в третьем золото, и до сих пор идет это золото. Золотая команда из Казани выигрывает уже 20-е золото подряд. Любой маломальски увлекающийся спортом человек вам скажет, даже стать чемпионом России случайно нельзя. Повторить успех сложнее в разы. Выиграть первенство 3-5 раз, достижений великих тренеров и выдающихся игроков. Победить 20 раз и подряд. Знакомьтесь, вот они, эти золотые ребята. С виду обычные парни. Видно, что спортсмены, но не все прямо гренадерского роста. В хоккее на траве, как и в футболе, есть свои Месси, Ибрагимовичи, Роналдо, Буфоны. Марат Гафаров, вратарь команды, выигрывает чемпионство то ли в 16-й, то ли в 17-й раз. Говорит, специально личную статистику не веду. У нас командный спорт. В Казани, я думаю, сложился такой коллектив, начиная от первых лиц республики. У нас очень грамотные, классные тренера, которые могут понять, в чем суть нашего проигрыша, изменить как-то схему, структуру игры. Сезон для нас складывался не очень легко, потому что были очень важные матчи. Мы у соперника в Электростале проиграли 3 основных матча. Соперник был впереди на 9 очков. Работали над ошибками, все просматривали, работали много на тренировке, оставались даже после. Мы практически каждый день об этом говорили, то, что нам нужно собираться и сокращать этот отрыв. Как далась эта 20-я по счету победа? Игроки «Динамо Ак-Барс» сейчас рассказывают спокойно. Отставали на 9 очков, нужно было собраться, чтобы догнать ушедшую вперед команду из подмосковной «Электростали». На тот момент наш извечный и самый принципиальный соперник, похоже, уже повесил себе золотые медали на грудь, и чтобы окончательно добить казанцев, вывесил вот такой вот смелый баннер в интернете. Это Казань. Это Электросталь. Видите, они на нашу голову поставили. Добить не получилось, а разозлить еще как. И я что сделал? Написал: Казань долги возвращает. И дал ребятам, кто согласен, подпишитесь. Все подписались.
А Раик Арташевич говорит, победа «Динамо Ак Барс» – общий успех, можно сказать, успех всего Татарстана. Его, конечно, не было бы, если бы не поддержка руководства Татарстана. Божьим знаком главный тренер называет свою встречу с действующим президентом республики Рустамом Миннихановым и первым президентом Минтимером Шаймиевым. И, конечно, особые слова благодарности главному куратору команды Азгату Сафарову, руководителю администрации президента и председателю Совета ФСО «Динамо». Скажу откровенно, я дифирамбы не люблю. Вот разговор с этим человеком уже сколько лет, я убедился, вот то харизма, которая у Азгата Ахметовича есть, та простота, на мой взгляд, которая определяет величие любого человека. Вот, ну, еще другое есть. Я Богом сюда послан. Я до сих пор считаю, что я в долгу, и не только перед Азгатом Ахметовичем, но и перед республикой. И скажу почему. Это тоже не дифирамбы. Вот согласитесь, вот какое поле построили в центре. Нигде в мире такого нету. Или же такое есть, когда президент каждый год встречает? Это уникальное достижение, полностью с вами солидарен. И я, честно говоря, не припомню ни одного клуба, ни в одном виде спорта, игровом, на профессиональном уровне, чтобы клуб становился там 20-кратным чемпионом страны, тем более все-таки такой большой страны, как у нас. Желаю всем счастья, здоровья и дальнейших блестящих побед. После 20-го есть 21-го и дальше. Сегодня поздравления принимает не только главный тренер команды и игроки, а весь коллектив «Динамо Ак Барс». А это и спонсоры, и медицинская служба, врач, массажист. На работу я прихожу за час до тренировки, подготавливаю мышцы, связки спортсмена перед нагрузками. Во время тренировки я также нахожусь на поле со всеми игроками. Вот именно эта команда – это настоящие бойцы. И, конечно, на чемпионов с гордостью смотрит подрастающее поколение спортивной школы «Динамо», а это почти 900 ребят и девчат. Но если сравнивать с другими видами спорта, то там много даже, можно сказать. Но хотелось бы больше. Настоящая народная команда из Казани с настоящим духом победителей, а значит, впереди новые победы. Тимур Бекмурзин и Роман Безменов. 7 дней. Как важен, велик и священен сан воспитателя. В его руках участь целой жизни человека. Виссарион Белинский. С этими словами нельзя не согласиться. Добавлю от себя. В руках учителя будущность общества, экономики, высокие технологии, медицина. Уровень образования всегда был одной из составляющих оценки развития любого государства. На этой неделе наши дорогие учителя получали цветы и поздравления с профессиональным днем, когда, вопреки правилам орфографии, слово «учитель» мы пишем с заглавной буквы. Наша съемочная группа отправилась в Рыбнослободский район, чтобы встретиться с семьей Закировых, представителями династии, общий стаж работы которой в школах составляет почти 1000 лет. Мои дорогие, соскучилась я по вам. Мы тоже. У учителей есть, подобно клятве Гиппократа, свои вполне прописанные профессиональные заповеди «Сердце отдаю детям». По знаменитой книге Сухомлинского в пединститутах сдают зачеты, а экзамены на верность всю жизнь. В огромной рукописной открытке почти в каждом поздравлении детское сознание нелегкости труда учителя. Как своих детей все равно любишь. Все равно хулиган, не хулиган. Но, конечно, иногда становится не по себе, когда о них слышишь не очень все хорошо. Но все равно они очень дорогие, близки к сердцу. У Лейсан Закировой, учителя начальных классов Кутлу-Букашской школы, стаж работы 30 лет. Первые ученики уже приводят своих детей в школу, а в свою очередь родители первых учеников до сих пор на связи. Лейсан Махмутовна – потомственный учитель. Имена ее родных ни много ни мало вписаны в историю Рыбно-Слободского района. Дед сразу после революции основал школу, отец, тоже учитель, основал сразу 2 музея. Он был уверен, что политехнический музей – это поможет для профориентации детей. Он связался с некоторыми тракторными заводами, вертолетными заводами, переписывались. Из них высылали какие-то экспонаты даже.
Так и этот музей сельской школы по наполняемости удивляет. От бивней мамонтов и артефактов средних веков до редчайших предметов татарского быта. И книга о десятилетиях своей семьи. До дома несколько минут всегда встречает супруг, по профессии тоже педагог. Их улицу Тукая и сейчас называют улицей учителей. Здесь соседи сплошь коллеги, а дома малый педсовет. Одна из дочерей – учитель, работает в Иннополисе. Это было, прям с самого детства какое-то такое уже знание, даже не решение, а какое-то знание такое было. Там первые воспоминания, это и с игрушками их я учила, потом соседских девочек учила, всех тут организовывала на улице. Генеалогическое древо на свитке длиной никак не меньше 1,5 метров. В роду за 100 лет сформировалось 4 династии с разными фамилиями – Фатхудиновых, Хайдаровых, Урматовых, Закировых. География деятельности – Татарстан, Московская область, Урал и даже Германия. Подсчет общего стажа работы – задача с дополнительными данными. Сколько здесь учителей? Больше 30. Наверное. Больше 30. Вот мы собрали, самые-самые собрали, которые мы все очень хорошо знаем. 27 учителей. Ну, здесь есть пропущенные есть еще, в общем, больше 30. Надо еще чуть-чуть посидеть, время найти и собрать еще. Может, даже до 1000. Вот мы... До 1000 лет общего стажа. Да. Просветительская у нас 1000 собирается вместе с мулами. Профессиональный день Закирова в Казанском Кремле. И здесь звучат слова благодарности и ответственности звания учителя перед всем обществом. Их особый вклад переводит в цифры по количеству олимпиадников и отличников, но переоценить в гуманитарном значении для всех нас невозможно. Именно от учителя во многом зависит, кто придет завтра работать на наши предприятия, в больнице, детские сады и школы. Кто будет защищать нашу Родину. Убежден, вы и впредь будете беречь славные традиции своей профессии. С праздником! Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и прекрасного настроения. В честь учителя республиканские награды получили более 50 педагогов, государственные премии за успешное освоение новых методик обучения, поддержка значительными сертификатами за верность профессии и преданность делу. Сегодня в республике трудится более 77 тысяч педагогов. Все, кто работает в системе образования, они продвигают наше общество через воспитание и обучение нашей молодежи. Это наше будущее. Учитель на селе всегда звучит заглавной буквой. Раньше так и говорили сельская интеллигенция, двигатели передовых идей, пропагандисты, советчики, просветители, изобретатели и воспитатели. Так, одно задание четвероклассникам придумать тактильную книгу становится проектом и осязаемым, теплым и мягким подарком в далекий интернат для слабовидящих детей. И оценка такой домашней работы невозможна. Результат же с учеником остается навсегда. Так и живут учителя. Спешат на уроки, учат и говорят по душам, танцуют и шьют костюмы для конкурсов, осваивают новые методики и требования и без остановки придумывают, ведут за собой и пропускают своих учеников вперед, помня их потом годами. Мне девочка одна говорит, Таня, такая шебутная девчонка была, говорит: Танзиля Махмудовна, откуда все это знаете? Я говорю, вот ты пойдешь в школу, закончишь, говорю, школу, пойдешь, говорю, в институт, говорю, будешь знать еще больше меня. Порой может показаться, что учителя себя берегут, и нет уже той связи, когда они были почти родственниками. Но те, кто прошел испытания и временем, и доверием, точно скажет, звание учителя – особое призвание. Сердце не давать взаймы, а искренне отдавать детям. Каждый день и на протяжении долгих лет, когда каждый выпускной становится только началом нового учебного года. Татьяна Тимошенко, Дмитрий Шлемин, 7 дней. И в завершении программы. На состоявшемся в субботу еженедельном совещании президент Татарстана высказал свое отношение к инициативе некоторых депутатов отменить все новогодние и другие мероприятия в связи с проведением специальной военной операции. Рустам Минниханов сказал, на мой взгляд, очень верно. Новогодний праздник – это прежде всего праздник для наших детей. И почему мы должны лишать их радости? Мы поддерживаем специальную военную операцию, подчеркнул президент. Прилагаем огромные усилия. Но жизнь продолжается. И сегодня, как никогда, нужны события, объединяющие людей, формирующие у них единство. Мероприятия нужно проводить, приглашать на них наших героев, участников специальной военной операции, воспитывать в наших детях чувство патриотизма.
Я абсолютно согласен с нашим президентом. Давайте все отменим, оставим наши города и села в беспросветной темноте, граждан в своих домах и квартирах. Что в этом хорошего, когда всем и так непросто? Людям нужна надежда, людям нужны позитивные эмоции. В этой связи хочу поздравить всех наших сельчан с праздником, Днем работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Вы, безусловно, наши герои, наша надежда на светлое будущее, которое невозможно представить без хлеба на столе. 19 октября в Казани будут поздравлять самых достойных, и это правильно. На этом у нас все. Всем наилучшие пожелания. Борозгада, ин изге теляклер. Встретимся через неделю. До свидания. Здравствуйте, в студии Илья Андреев, и в ближайшие минуты поговорим о том, когда ждать солнца, когда дожди в предстоящую неделю. По данным сервиса Яндекс.Погода, на северо-востоке республики дожди ожидаются со среды по воскресенье. Температура пойдет на снижение. Самым солнечным станет понедельник. Днем 15 градусов со знаком плюс. Самый холодный будет суббота. Пройдут дожди, температура ночью 4 градуса, днем 7 градусов выше 0. На юго-востоке Татарстана дожди. Начнутся они во вторник и продлятся до воскресенья включительно. Температура в целом идет на снижение. Самым холодным станут выходные. Днем 6, а ночью 3 градуса выше 0. Самым теплым и солнечным днем будет понедельник. Температура воздуха прогреется до 15 градусов. В центральных районах республики в понедельник ожидается самая солнечная и теплая погода на неделе. Ночью 6, днем 15 градусов выше 0. Со вторника и по воскресенье дождливая погода, температура идет на снижение, но в субботу и в воскресенье станет чуть теплее. Самый холодный и дождливый день – пятница. 7 градусов днем, ночью 4 градуса выше 0. Как говорил американский журналист Фрэнк Хаббард, не броните погоду. Если бы она не менялась, 9 человек из 10 не смогли бы начать ни одного разговора. На юго-западе Татарстана дожди всю неделю. Самым теплым станет понедельник, 14 градусов днем. Потом идет на снижение. Пятница – самый холодный день. Ночью 4 градуса выше 0, днем 7 градусов. В субботу и воскресенье станет чуть теплее, но не бывает плохой погоды, бывает плохое настроение. На северо-западе республики и в Казани пасмурно и дождливо всю неделю. Самый теплый день недели станет понедельник. Ночью 8 градусов, днем воздух прогреется до 15 градусов выше 0. Самый холодный станет пятница, днем 7, а ночью 5 градусов. Как говорил немецкий писатель Эрих Мария Ремарк, в дождливую погоду не грех сделать что-нибудь для своего образования. Таковы новости о погоде на предстоящие 7 дней. Мы помним, что осень чревата простудными заболеваниями, поэтому берегите себя и своих близких. Мы желаем вам крепкого здоровья и солнечного настроения. Всего вам доброго и до новых встреч!